Привет всем, меня зовут Александр, и это был мой закадровый голос, читающий инструкции к лекарственным препаратам. Много времени прошло, я закончил университет, стал врачом, учел ваши пожелания, решил, что больше так нельзя, нужен новый формат. И вот он я, доктор Фармакович. Идея осталась все та же, также хотел бы рассказать вам о лекарственных препаратах, которые есть дома в аптечках у большинства. Ну и чтобы вы понимали, какие препараты можно использовать при тех или иных заболеваниях, а главное, не использовать их бездумно. Сегодня мы поговорим о бромгексине. Его можно назвать ветераном на медицинском рынке. И вы узнаете, стоит ли его поблагодарить за то, что он находился в авангарде борьбы с кашлем, и попрощаться, или он может еще кое-чем помочь в нашем современном, пугающем мире. Итак, о действующем веществе, из которого был получен бромгексин, было известно очень давно. Использовалось оно в Индии. Вещество это называется вазицин, и получен он был из цветков юстиции сосудистой. Вазицин достаточно токсическое вещество, имеет немало побочных эффектов, но положительная особенность препаратов в том, что действие их более узконаправленное и имеет дозировку, что позволяет избежать побочных эффектов. Препарат относится к группе муколитиков непрямого действия. Тут все просто. Мукос – слизь, литота, литотес – простота смягчения. Соответственно, средство предназначено для облегчения выведения мокроты из легких. Непрямого действия, так как влияет не на саму мокроту, а путем воздействия на слизистую и на сам ресничатый эпителий бронхов, заставляя выделять больше слизи, а также разбавить уже существующую и работать активнее, чтобы вывести мокроту наружу. Отсюда и в сфере применения данного препарата это острые хронические бронхолегочные заболевания, которые сопровождаются нарушением либо затруднением отхождения вязкой мокроты. Если вам будет интересно узнать подробнее о механизмах действия легких препаратов от кашля и в целом как этот процесс происходит, я сниму отдельное видео. Форма выпуска данного препарата это чаще всего таблетки по 4 мг и либо 8 мг, а также в виде сиропа по 4 мг в 5 мл. Также есть и комбинированная форма с ментолом или эфирными маслами, такими как масло эвкалипта, аниса, либо перечной мяты, что снижает их побочные эффекты. Препарат отпускается без рецепта. Разрешен препарат с 3 лет, однако применять его до 6 лет не рекомендуется в связи с возможными побочными эффектами, о которых мы поговорим дальше. Кормящим и беременным женщинам препарат также не рекомендуется принимать, в связи с тем, что препарат проникает через барьеры и через плаценту поступает к плоду и в молоко соответственно. С осторожностью стоит применять препарат, если у вас есть какие-то проблемы с желудком, либо двенадцатиперстной кишкой, а также при наличии почечной либо печеночной недостаточности. Токсичность препарата низкая, поэтому симптомы передозировки наблюдаются крайне редко и обычно сопровождаются рвотой, либо какими-то аллергическими реакциями, например, кожным зудом, либо покраснением кожных покровов. Также препарат несовместим с щелочными растворами, поэтому запивать бромгексин минералкой не стоит. Способы применения бромгексина взрослым в виде таблеток или раствора от 8 до 16 мг 3 раза в день, детям от 3 до 5 лет по 4 мг 2 раза в день и только в форме сиропа. От 6 до 11 лет 8 мг 3 раза в день, здесь уже как в форме таблетированной, так и в форме сиропа. И детям старше 12 лет та же доза, что и для взрослых. Применять препарат можно вне зависимости от приема пищи. Попадая в организм, препарат в печени преобразуется во всем известный амброксол. Он и оказывает непосредственно тот лечебный эффект. Действовать начинает на 2-5 сутки, поэтому не ждите мгновенного облегчения. Положительными эффектами обоих препаратов является их способность помогать антибиотикам проникать в бронхиальный секрет в первые 4-5 дней противомикробной терапии.
а также стимуляция выработки сурфактанта, вещества, которое препятствует слипанию альвеол и помогает проникновению кислорода в кровь и питанию органов и тканей. Здесь стоит остановиться. А нужен ли бромгексин, когда есть амброксол, которому не нужны заморочки, он может работать быстрее, эффективнее, а самое главное напрямую. А что если скажу, что бромгексин может оказывать и противокашлевое действие, но может вызвать и спазм бронхов? То есть препарат мешает сам себе. И зачем это все? Да, если вы меня спросите, что бы я выбрал из двух препаратов, я бы предпочел амброксол. Но погодите списывать его со счетов и искать видео об амброксоле. Старичок решил поучаствовать в битве с коронавирусом. В последних исследованиях высказывается мнение о том, что препарат может блокировать ферменты, способствующие поступлению вируса в клетку, тем самым снижая риск поступления пациентов в отделение интенсивной терапии и подключению искусственной вентиляции легких, тем самым снижая риск смертности. Результаты показывают, что вероятность снижается практически на 20%. К сожалению, эти исследования не полномасштабные, и в связи с насущностью проблемы они проводились по всем правилам доказательной медицины, так как это требует гораздо больше времени и материальных затрат. На данный момент исследования еще проводятся, и также есть и отрицательные эффекты. При увеличении дозы можно наступать прямо противоположный эффект. Какой бы препарат вы ни выбрали или вам назначил врач, не забывайте пить достаточное количество воды, чтобы препарат работал, активнее двигаться, если позволяет состояние, и проветривать помещение. На этом у меня все. Если вам понравилось видео, ставьте лайки. В комментариях напишите, хотели бы вы узнать про механизм кашля и какую информацию вам хотелось бы узнать подробнее. Спасибо за внимание. Берегите себя, и главное, не вредите.